Добрый день, уважаемые абитуриенты. Меня зовут Серова Оксана Васильевна. Я работаю на кафедре экологии, географии и природопользования. Сегодня я кратко расскажу вам о вступительном испытании по такой дисциплине, как естествознание. Данный экзамен сдается в нашем вузе. Продолжительность экзамена составляет 60 минут. И прошу обратить внимание, что экзамен задается лишь один раз. Форма сдачи у вас дистанционная. Экзамен представляется в форме тестирования. На экзамен вам предлагается 25 вопросов. И вопросы включают в себя задания из таких дисциплин, как биология, химия, география, естествознание, экология. Минимальное количество баллов, которые вы можете набрать, это 40 баллов. Максимальное количество баллов, которые вы можете получить за ваши ответы, это 100 баллов. Для того, чтобы начать сдавать данный экзамен, вам необходимо зарегистрироваться, получить логин и пароль, те, которые будут вам отправлены на вашу почту. Но всегда предупреждаем, что есть иногда бывает, что ваша информация попадает в папочку спам, поэтому необходимо посмотреть ее. В дальнейшем, вы сможете посещать уже свой сайт, посещать свою страничку и смотреть там всю информацию по вступительным экзаменам, которые вы сдадите. Перед экзаменом вам необходимо сфотографироваться, прикрепить свое цветное фото, где видно лицо абитуриента, и приложить туда же страничку паспорта с фото и фамилией, имя и отчество. Еще раз хотела напомнить, что время экзамена у вас ограничено 60 минут, и поэтому вам необходимо все это сделать в рамках одной попытки. Пересдачи не предусмотрены, и самое позднее время входа в день вступительного экзамена по естествознанию за 1,5 часа до окончания дня. Для того, чтобы получить информацию, вам необходимо зайти на сайт приемной комиссии, выбрать вкладку «Бакалавриат». В дальнейшем в разделе «Документация» размещено расписание, согласно которому вы будете проходить данную процедуру. Вот так вот выглядит расписание вступительных экзаменов. То есть здесь вы видите, что представлены разные вступительные испытания. Желтым цветом выделен ваш предмет, называемый естествознание. Время консультации 21 июля, когда вы можете задать вопросы по содержательной части. И дальше прописаны уже даты сдачи экзамена и время сдачи экзамена, например, 23 июля с 10:00 до 22:00. Соответственно, последний, кто может войти за 1,5 часа до 22, соответственно, мы с вами видим, да? Программа вступительных испытаний. Как правило, вам необходимо для того, чтобы вы изучили содержательную теоретическую часть, вам также необходимо зайти на сайт приемной комиссии, выбрать вкладку «Бакалавриат», выбрать вкладку «Документы», и в документации здесь прикреплены программы вступительных испытаний после среднего профессионального образования. Выбираете вкладку свою «Программу вступительных испытаний естествознания», скачиваете ее и готовитесь к вступительным испытаниям. Программа вступительного испытания по дисциплине естествознание выглядит так. Она утверждена, разработана нашими коллегами, включает в себя требования к вступительным испытаниям с точки зрения технического обеспечения, да, требования к компьютеру, и, соответственно, программа также включает в себя перечень знаний, которые вам необходимо изучить или вспомнить эти знания для того, чтобы в дальнейшем выполнить тестовое задание. Мы видим с вами примерные задания. Как правило, все 25 вопросов, они включают в себя 4 варианта ответа, и один вариант ответа у вас правильный.
один вариант ответа у вас правильный. Время 60 минут у вас предостаточно, чтобы подумать и правильно выбрать ответ. Если вы прошли, например, пролистнули все до 25 вопроса, не ответили на какие-то, вы имеете возможность вернуться, ответить на этот вопрос или переответить на этот вопрос. И результаты после того, как вы завершите все, вы нажмете кнопку «Завершить», и ваши ответы будут проверяться дистанционно, то есть, опять же, оцениваются автоматически. Обрабатываются ваши ответы, затем они появятся в вашем личном кабинете в течение 2 дней. Для того, чтобы качественно подготовиться к сдаче экзамена по дисциплине научное естествознание, вам необходимо обратиться к рекомендуемой литературе. Здесь представлены издания как в книжном варианте, так и книги по естествознанию, которые размещены на образовательной платформе YouWrite, которая позволит вам качественно подготовиться и сдать данный экзамен. Ну и обязательно оставляйте свои контакты для ответов на вопросы. В день консультации, свои вопросы вы сможете записать на мою почту, она перед вами, serova@mail.ru. И если вопросы возникают, то в принципе вы можете обратиться и в нашу приемную комиссию. Контакты приемной комиссии, они тоже перед вами. В день консультации мы будем с вами в режиме онлайн, и если у вас будут возникать вопросы, то пишите нам или созваниваемся мы с вами и решаем все вопросы, которые возникнут у вас в течение дня. На этом информация по сдаче данного экзамена закончена. Спасибо вам за внимание. Желаю вам успешной сдачи экзамена по дисциплине и поступления к нам в Башкирский государственный педагогический университет. Первый вход в личный кабинет у нас уже был. Теперь рассмотрим первый вход в систему вступительных испытаний. Если у вас во вкладке «Вступительные испытания» в личном кабинете отображается расписание вступительных испытаний, личное расписание, то есть оно примерно будет выглядеть так: те предметы, которые вы должны сдавать в ВУЗе, у вас будут отображаться, если их вам назначат, то есть назначат экзаменационную группу уже. Как только у вас в личном кабинете отображается такая табличка, значит, к вам пришло письмо на почту об учетной записи в системе вступительных испытаний. То есть вступительные испытания БГПУ имени Акмуллы, новая учетная запись. Обратите внимание, что часто именно эта рассылка попадает в папку спам. Обязательно проверяйте папку спам. Вы заходите и проходите по ссылке. По ссылке. Вы оказываетесь на сайте, где будут проходить вступительные испытания. Вы копируете логин. Логин — это ваша электронная почта. И пароль, обратите внимание, что он временный. То есть вы заходите через него только один раз. Заходим. При первом заходе вас потребует, чтобы вы сменили пароль на свой собственный. Все. Как только вы смените пароль на собственный придуманный, вы под этим паролем всегда заходите на любые экзамены именно под своим собственным паролем. То есть никаких новых вам уже не пришлют, если у вас несколько экзаменов. Вот я поменяла все на собственный, то есть все, я свою учетную запись полностью поменяла, теперь зайти могу только я. И вот уже этого нашего абитуриента тестового вступительное испытание есть, социальная психология. Обратите внимание, что 23 июля, то есть только 23 июля вы сможете сдать это вступительное испытание. Тут у вас будет путеводитель, который вам, если что, поможет разобраться, как этот сайт работает. Но я быстренько вам все-таки объясню какие-то моменты. У вас тут будут закреплены 2 инструкции по закреплению файла. Она вам пригодится для того, чтобы закрепить вашу фотографию перед непосредственно экзаменом. То есть, например, тут у нас говорится дать ответ на задание. То есть надо сделать сначала фотографию с паспортом, чтобы потом у вас открылся тест для прохождения.
В инструкции, которая будет закреплена в личном кабинете, будет все тоже подробно расписано. Вы должны сфотографироваться так, чтобы было видно ваше лицо и, главный разворот паспорта. Такую фотографию вы подгружаете в первое задание, где прикрепить цветное фото, где видно лицо абитуриента и главный разворот паспорта. Как только вы его прикрепите, у вас откроется тестирование. Тестирование длится от часа до 1,5 часов для обычных абитуриентов, и для абитуриентов с ограниченными возможностями здоровья будет отдельный тест еще вывешен, где будет 1,5 часа и более. На 1,5 часа, не более на 1,5 часа продлен этот тест. Вы заходите все просто в тестирование. Даже если тут будет тест для лиц с ограниченными возможностями здоровья, вы туда его не проходите, только проходите один единственный тест. Попытка только одна. Если у вас какой-то технический сбой, то, пожалуйста, сразу же вы пишите на почту приемной комиссии или звоните на почту приемной комиссии.